Всем привет! Сегодня мы будем учить песню Джонни «Камин». Тут всего 3 аккорда, и они повторяются. И то есть дальше так играем. В камине в 6 утра фотография твоя, не горят воспоминания о тебе. У камина в 6 утра разбитая душа, и все твои обещания пустота. Собственно, вот. Думаю, вы справитесь.